вагонах солнце свет заиграл лучами. У нашей мамы пистолет на ремне одетой. Она идет по улице в новой униформе, и в глазах ее горит огонек задорный. Она идет, и всем прохожим видно даже за версту. Это наша мама, полицейский на посту. Она следит за тем порядком, чтобы наша детвора наигралась за день в прятки, крепко спала до утра.